Усопшего раба Твоего упокой, презирая его все согрешения. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, Тресиятельное единого Божества благочестно поим вопиющее. Свят веси Отче безначаленный, с
об изначальной Сыне и Божественной Душе, просвети нас верою Тебе служащих и вечного огня не спети, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радуйся, чистая Бога, плотью родшая во спасение всех, ею же род человеческий обрети спасение, Тобою да обрящим рай. Богородице чистая, благословенная, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Паки и паки, миром Господу помолимся, Господи помилуй. Еще молимся о покоении души усопшего, раба Божия новоприставленного Валентина, и еже проститесь ему всякому прегрешению, вольному же и невольному, Господи помилуй. Якуда Господь Бог учини души его, где же все праведные упокоянися, Господи помилуй. Милости Божия, Царства Небесного и оставления грехов Его Христа, бессмертного Царя и Бога нашего просим, подай, Господи, Господу помолимся, Господи помилуй. Боже, духов и всякие плоти смерть поправы, дьявола упразднивый, живот миру Твоему даровавый, сам Господи, покой душу усопшего раба Твоего, новопредставленного Валентина, вместе светлый, вместе злачня, вместе покой, не отлюда же отбежи болезни печом, ныне присно и во веки веков. Аминь, покой, спаси наш, справедливый раба Твоего, и сего всели во дворы Твоя, яко же есть писано, презирая яко благ прегрешения Его, вольная и невольная. Яко по слуху пешешествовав Израиле, победи с тобами, воителя фараона, видя потопляемо, Богу победу и близко и богияше. Покой, Господи, душу усопшего раба Твоего, покой, Господи, душу усопшего раба Твоего. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Житейское море, возлезаемое зле напасти горею, тихому пристанище Твоему прицепло пьюте, возведет ли живота Богой много милости. Со святыми упокой, Христе душу раба Твоего, и держись болезни печаль, и возлюба не создав имя и реки, яко земля си земля тоже си человек заходит, надгробное здание, творящая песнь, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Рассудательно угорцишься диангел, преподобным отроком, одежа палящий веление Божие, мучительно вещего дети, благословенный Боже, Отец наш. Покой, Господи, душу усопшего раба Твоего, покой, Господи, душу усопшего раба Твоего. Благослови им от Отца и Сына и Святого Духа Господа, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Бога человеком невозможно видеть, на Него же не смеет чинь ангельские взирать, Тобой же всечисто явись человеку, Слово воплощено, Его же величающее с небесами вот, и дитя ублажает, очередаю, Егда помышляю смерть, и вижу во гробе лежащую, образу Божию созданную нашу красоту, Зорюсь на бесславу, немощую видау чудесе, Что свежим дыханием слова предамся твоим. Все подошли, пожалуйста. Да, кто-то самый близкий, вы напевайте, лицо не напевайте, как вас. Лицо напевайте? Нет. Когда выходим на улицу, все равно положение. Thank you.
Божие, Царство Небесного, и оставление грехов Его, Христа, Бессмертного Царя, и Бога нашего просим, подай, Господи, Господу помолимся, Господи помилуй. Яко Ты есть и воскресение, живот и покой, усопший зарабат Твоего, новоприставленный, довитали Христе Божие наше, Тебе славу насылаем, Тебе изначальным Твоим Отцем, а Ты святым поблагим, и животворящим Твоим Богом, и не близко и во веки веков, и блаженном свиньи вечный покой, за то спешу сопшую рабу Твоему, и сотвори Ему вечную память. Я не знаю. Давайте.
нас. Але ж автобусі, що саме на всьому основному, що мало, то діалися. Я тебе два пара.
Tā ir tava sieva? Es jau sieva. Ko viņa parīkli? Kad tu vairs nevarēji? Ko, nu ko, es jau vairs rīkli? Es jau neesmu vairs rīkli. Man jau nav tādi. Man jau nav tādi. Man jau nav tādi. Можно видео достать. Ну, Вири, на капитиви клад. Ну. На клад уже вот другую каю. И как? Чувак,